Всем привет, народ! Короче, мы с другом поехали сейчас в Тюмень. Дорога на Тюмень — это просто что-то пиздец, блядь. Вон вы все видите, как все замело, блин, по трассе. Сейчас едем, ну пока что остановились. У нас там что-то с карбюратором. Короче, это не важно. Пиздец на улице метет, ебаный в рот. Это что-то просто, вот, посмотрите, вообще трэш полный, и видимость, ну, хоть и не идеальная, но нормальная. Так что воздержитесь от поездок на дальние расстояния по возможности. Всем пока, следующее видео будет в Тюмени.